Почему вы не используете закрылки? Вдруг придется садиться с отстрелянными закрылками. Так уж лучше попрактиковаться заранее. Похоже, и бензобаку досталось. Нет, не надо, сэр! Однажды это спасет тебе жизнь, Моррей. Сейчас и мотор заглохнет. Что там творит этот Бест? Он все напутал! Кажется, у него мотор заглох. Это фокусы или у него проблемы? Я не знаю, но он зацепит первый трос, как всегда. Только не с таким хреном! Почему мы идем боком? Пытаюсь сбить скорость, а то пробьем дыру в палубе. Только попробуй разбить самолет!